Hi, Pok, my friend. Hi, Pok, my friend. Это два брата Майки и Нины, и мы сегодня опять будем играть в Roblox. Режим уже называется не Skywars, мы решили, короче, попробовать свои силы в природных катаклизмах. Да. Так что, ребята, мы сейчас играем. Так вот, это... Ребята, у нас тут я понимаю, вот, привет, надеюсь, вот я синий волосатый по-прежнему, как вы могли ожидать. Ребята, мы хотим вам сказать, что все видео, которые мы выкладываем прям, вот смотри, сейчас у нас 10 мая, вот, мы выложим прям сегодня, потому что нам ничего монтировать не надо. Чё? Вот там вулкан! Чё? У нас вулкан? Там реально вулкан! Извержение вулкана началось! Ребята, я, к сожалению, проиграл. Вулкан меня разнес. Да, понятно. А ребята, я тоже проиграл. А ребята, у нас очень крутая новость. Мы запускаем новый фильм. Да, фильм у нас будет. Начало будет начинаться в Мексике, а все остальное вы видите чуть попозже. Да, ребята, это фильм про двух двоюродных братьев. Так что их Не родных, так надо. Ну да. Одного зовут Сажик. Или... Ну, короче, вы все разберетесь. Мы сегодня его тоже заснимем. Первая серия. Но мы хотим еще кое-что сказать. Мы погнали дальше к игре. Ребята, а мы хотим еще сказать. Имин, вы же знаете, что мы братья, а вы не знаете, какие мы. Какие мы, Имин? Мы равные братья. И, так, ребята, у нас сейчас карта... Какие? Полицейский участок, ребята, это. Угу. Ребята, мы родные братья, да, Имин? Да. Ребята, кстати, ты куда, моя? Тебя фотографировать, тебе это преступник, что ли? Да ладно. Вау. Вот это фотография, конечно. Ребята, у нас огонь, нам надо просто выбраться как-то. О, пошли выбраться. Ну-ка, давайте просто вломиться лобом в клетку. Так, может, вот так нужно делать? Давай! Тут же... Просто вот так что-то сделал, ребята. Ребята, моя камера горит. Это просто жесть. Моя камера горит, но у меня... Помогите! Кто-нибудь! Нет, блин! Просто кого-то вы казнили сейчас. Да, ребята, ну у меня такая вещь получилась. Вы видели, я просто упал вниз. И у меня очень много жизни пропало. Ребята, нас ждет последний раунд. Ребята, мы ради вас готовы проиграть, но вы... Да, ребята, мы все равно проиграем, но мы это все делаем ради вас. Это нечестно, как бы, не так, наверное, будет. Но мы все-таки хотим это полететь. Мы хотим, чтобы вам было интересно. Да, что же будет, если мы в этой игре полетим на ракете? Давай быстрее! Да, ребята, так что, ребята, это очень нечестно. Нет, ребята, мы не успели! Че, реально? Нет, я упал еще. Потоп здесь. Ребята, а знаете, что нам не нравится? У нас просмотров столько-то, а лайков всего лишь 2. Это очень мало. Например, 7 просмотров, 2 лайка. Это очень нечестно. Ребята, мы оба проиграли. Ребята, мы прощаемся с вами. Подписывайтесь на канал. Да, подписывайтесь, ставьте лайки на наш канал и также не забывайте подписываться на наши инстаграмы. Всем пока!